Добрий день, це телеканал Соціальна країна у студії Костянтин Крупський. Будемо говорити сьогодні про бібліотеки. Будемо сьогодні говорити про книги. Будемо говорити з одним з авторів проєкту Вільна бібліотека, який стартував в нашій країні. Володимир Падун у нас сьогодні в студії. Доброго дня. Добрый день. Але мы будем э, э, будем говорить о том, что вы все-таки в соавторстве со своей женой да, все uh -huh. это придумали, разработали. И это называется Вильна библиотека. И в Украине, в Киеве, во всяком случае, в парке Шевченко она уже есть, э, на теремках есть и на березниках. Да. да. Что вообще представляет собой проект Вильна Библиотека? Ну, как вообще это все началось, не знаю, кому в голову в Киев фэшн парке пришла такая хорошая идея сделать кни книгообменник. Ну, они объявили конкурс, мы в нем поучаствовали, победили, вот как-то оно так и получилось. А она не называлась на самом деле Вильна библиотека, это... Файлообменник, книгообменник, то есть Вильная библиотека, это мы его конкретно назвали так почему-то. А с... конкурс был объявлен еще где-то, я так понял, в начале лета, наверное? Ну, да? нет, нет, нет. Так, конкурс был объявлен не в самые лучшие времена, мягко говоря. Когда? Ну, то есть осенью. Собственно, да, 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 осенью. Вот как раз, когда все это дело началось, почему-то и конкурс был объявлен. Сколько участников было, какие люди принимали участие, какие проекты вообще выставлялись? Все это было прозрачно, да? То есть вы видели своих, ну там, соперников, вы видели какие-то другие проекты? Ну, говорят, что было человек, ну, авторов штук 20. Угу. Штук 20. Вот. И какие-то проекты я видел видел, но ну, не все, просто как бы нас не сильно интересовало это, хотелось сделать, ну были заняты идеей. и мы, честно говоря, не знаем. ну там то, что я видел, как бы люди совсем стандартно к этому подходили, а-ля Скворешни такого плана, yeah. вот с книжечками там на палочке с дверцами, поэтому в общем-то конкурентов по сути, не было. Не было. Не было. Хорошо. Мы, мы перейдем уже дальше, будем рассказывать сегодня о проекте Вильна библиотека. А вообще, для начала, особенно для молодежи, если, друзья, вы забыли вообще, что такое книга, у нас есть специальный да, ну да. видеоролик, который расскажет вам, что вообще есть такое книга. Вы сможете его посмотреть, вспомнить, а потом мы уже с Владимиром продолжим разговор о Вильной библиотеке. Смотрим. Знакомы ли вы с книгой? Мы рады представить новый девайс – биооптически оборудованное устройство знаний под коммерческим названием «Книга». Книга – это революционный технологический прорыв. Никаких проводов, микросхем, батарей, сетей – компактный и портативный. Книгу можно использовать везде. Книга никогда не сломается. Книгу не нужно перезагружать. Вы просто открываете ее и наслаждаетесь огромными возможностями. Книга сделана из последовательно пронумерованных листов бумаги, каждый из которых способен вместить тысячи битов информации. Каждая страница считывается оптически, сохраняя информацию прямо вам в мозг. Простое движение пальца приводит вас на следующую страницу. С помощью твердой бумажной технологии производители могут использовать обе стороны листа, дублируя информацию и снижая затраты. Большинство книг включают в себя функциональный индекс содержания для точного мгновенного поиска информации. Дополнительный аксессуар ⁇ Закладка ⁇ позволяет открыть книгу в том месте, где вы остановились на предыдущей сессии, даже если книга закрыта. Кроме того, в одну книгу можно вложить несколько закладок, если пользователь хочет сохранить несколько поисков одновременно. Также вы можете оставлять свои заметки рядом с текстом книги с помощью простого инструмента программирования под названием карандаш. Книга ⁇ экологически чистый продукт так как на 100% состоит из природного материала. Книгу называют предвестником новой волны развлечения. Добро пожаловать в эру, которая изменит ваш способ познания мира. Добро пожаловать в приключение под названием «Книга». Ну вот хорошо вспомнили, что такое угу. книга. Ну а теперь уже ближе к проекту а, под названием "Вильна библиотека". А, я так понимаю, что а, есть специальные какие-то такие стенды, а, прям в парке Шевченко на угу. теремках и на березниках в нашем городе, а, куда ты можешь подойти, взять книгу или как-то по-другому проект работает? Да, подойти, взять книгу, почитать, положить свою, просто обменяться в свободном режиме. Мы попросим сейчас редактора, чтобы вот как раз стенд с книгами был показан. Мы его увидели. А как родилась идея вот этой буквы «В» вообще? Вот «Вильна библиотека». Ну, буквы «В» и там «Хаки», «Вильна библиотека», надпись как бы, и книжка тоже «Хаки». Ничего как бы особенного такого... Просто хотелось в то время, в бурное время осени, очень хотелось победы, поэтому «Придумалась Вильна». Uh -huh. первое наполнение вот именно вот этой вот, э, что ли… «Бокса». «Бокса», да, это называется. А, как вообще подбирались книжки, по какой тематике? На первую полку, по какой тематике там? На вторую абсолютно полку? хаотично. То есть разве, разве что, если там несколько, ну, автор и несколько его там экземпляров, то тогда в одном месте. То есть абсолютно это как бы… Все равно а дальше оно перемешку в такую идет, угу. люди как попало все делают. Есть какие-то книги, которые вы запрещаете использовать и читать в вашем проекте «Вильна библиотека»? Нет, такого нету, но на самом деле говорят, что вот на «Золотых воротах» кто-то из моих знакомых, обнаружил там не очень хороший журнальчик, не, не детский, кто-то подсунул. А в других городах Украины, я не знаю, в зарубежье где-то вообще такие подобные проекты вообще ну, работают, существуют? Подобных проектов в зарубежье очень много. Это как бы не мы придумали, и даже ну, давным-давно существует, в принципе, везде в мире. У нас вот оно впервые на Украине. А в ну Киеве? пока только, пока почему-то только в Киеве, хотя поживем, увидим, может быть там. Есть какие-то планы вообще, как развивать дальше этот проект, какие города подключать и, может быть, как-то расширять эти боксы, делать их более такие объемные, потому что книги уже просто не помещаются там. Ну, пока таких проектов особенных нету. Но это время покажет, как как оно вообще приживется, как оно будет работать, потому что это, ну, для Украины, для Киева это вещь новая. Посмотрим, как люди в принципе готовы ли они нормально пользоваться, хотя она там даже противован ее можно палками бить. Мы даже на это рассчитывали. Вы говорите, посмотрим, как это все приживется. Если там какая-то такая вот в букве В такая скрытая камера, которая наблюдает за читателями, что они туда вкладывают, что они берут, то есть чтобы как-то вот статистику прослеживать. Не, нет, ничего такого нету, абсолютно вильно. А вы не боитесь, что все книги просто разберут и вот эта вот скорбничка, она будет пустой? Ну, в начале дело в том, что, э, когда мы только в парке Шевченко первые три сразу поставили, то э, буквально же на второй день э, это все дело было пустое. Потому что люди сразу смотрят, ой, много книжечек, раз, и где-нибудь там уже на обочине можно приторгу... приторгануть. Ну, а нам пришлось даже табличку сделать, потом возьми, почитай, положи свое взамен э, того, потому что вначале люди не понимали в принципе, что это такое. Mm -hmm. То есть там правило как-то использования э, и пользования есть где-то, да? Вот сбоку они. Да, но прямо на этой прозрачной э, дверце круглая круглый такой стикер угу. на нем там. А сейчас из парка Шевченко это все пере, переходит в теремки и березники. Есть ли какое-то там, я не знаю, сопротивление, непонимание со стороны а, жителей района? Что вы здесь вкапываете? Ну, Что это такое вообще за бокс такой? Нет, с тобой? такого нету. Слава богу, люди приветствуют это. А, у нас ну, действительно, там библиотеки, наверное, полупустые, это мягко говоря, да, вот как-то не очень ходят. А вы думаете, что вот проект Вильна библиотека, она как-то заинтересует людей? Ну, такой более игровой момент получается. Я думаю, что это так проще, удобнее, не надо никуда ходить, нигде записываться, ну и вообще без ничего, раз, взял. Сами вы сейчас что читаете? Ой, я сейчас ничего не читаю, к сожалению. Хорошо. Как вы думаете, какие книги сейчас интересуют молодежь? Что читает? Хотелось бы верить, что поколение? не только фантастика, а и всякие там какие-нибудь научно-популярная литература, что-нибудь такое полез, полезненькое дальше проект как-то будет развиваться, ну, там, не знаю, в сторону, может быть, там, Луганской, там, Донецкой областей, какой-то там помощью, детские книги. Как-то вообще распределяется они там? Вот видно, библиотека детская, взрослая, как раньше было там, для школьного возраста, старшего школьного возраста? Ну, вот пока, к сожалению, нет, потому что, ну, я же говорю, мы не понимаем, насколько оно приживется в принципе у нас в стране. Если а. переживется, то тогда стоит уже будет, ну, думать и о формате там детское, взрослое, хотя в принципе все равно же все доступно сейчас. Я бы не стал делить. А вообще вы как-то популяризируете этот проект? Вы там посещаете там в школу там проводите какие-то встречи со школьниками, семинары? Ну, там вот есть такой проект? Нет, к сожалению, пока нет. А в Фейсбуке что-то там присутствует? Ну, в Фейсбуке только то, что там вот открылась вильная библиотека в Киев, на страничке Киев фэшн Парка. Ну и вообще. В... У, у меня такое все. впечатление, что а, вы приняли участие в конкурсе? А, поставили эти 2-3 бокса и все. 7. А, 7 да, 7. И все, в принципе, ну то есть вот и дальше вы не очень интересуетесь вот судьбой этого проекта. Да нет, ну почему, интересно было бы другие еще по дизайну сделать даже. То есть мы там предлагали два варианта и тот, который не прошел, мне больше нравится, mm -hmm. я бы и его бы тоже попробовать. Это вы делали все собственными руками. То есть, вот вместе с женой, с Людмилой, это проект ну, такой семейный, да, получается? Ну, мы просто давным-давно работаем вместе. У нас общий бизнес, поэтому так э, завелось, как бы. А, то есть я имею в виду, что вот бокс, да, вот, вот вы его полностью А, ну бокс, вот к сожалению, вот. изготавливали мы не на своем производстве. Там, как бы, тендер э, в производстве, мы там проиграли на несколько там цифр, да. разница была, и поэтому производитель другой, хотя планировали мы его производить. А скажите, вот это вот все выдержит киевскую зиму, да, да, осень, да. весну, у нас же там по-разному бывает, там в марте может выпасть снег, то есть это все будет работать в этом? Да, да. все будет работать и даже выдержит, не хотелось бы этого говорить, но палки всякие, там да, камни я... и прочее. А опыт каких стран, вот вы говорили, что в других странах это уже да, но он везде в Англии во Франции и даже в Прибалтике во всех то есть а... это много, много. Оно как бы развито на остановках, это боксики какие-то. Оно ну, абсолютно интересные всякие вариации есть. Но у нас попробовали мы так сделать. А какие-то интересные случаи, вот были связаны с этими боксами, с книжками, которые туда вкладывали, с людьми, которые подходили, они путали этот бокс с чем-то там еще, с оплатой парковки, я не знаю, там, или что-нибудь там... Нет, путать не путали, но вот то, чтобы забрать все содержимое, во всяком случае, вначале именно так и было. Я знаю, что у меня один знакомый, он просто все вот книги свои перебрал и в подъезде так аккуратненько вот на подоконник вот так вот их поставил в надежде на то, что кто-то вдруг... Кто-то возьмет, почитает и вернет, возьмет, почитает и вернет. Но забрали все сразу и больше никак не вернули. Ну... Все боксы, которые сейчас установлены, вот они наполнены, да, в городе? А, наполнены, но ну, за ними все время следим, чтобы там была напол... наполняемость. И первое приш... приходилось конкретно... Дав то есть mm -hmm. люди брать брали, а приносить не приносили. А сейчас надо сказать, что пошло движение и приносят. Ага, а откуда вот наполнение? Откуда вы берете? Сами ходите там на Петровку покупаете? Или Нет, есть... это, это был у нас спонсор, один из спонсоров. Я, честно говоря, не, не знаю, кто. Вот mm -hmm. они предоставляли. Книжные магазины как-то вот э, заинтересовались вашим проектом? Они говорят, а давайте мы будем свои номинки э, там... Э... Ну, есть, есть такие, да. Э, это как-то на платной основе, на бесплатной основе? Нет, на бесплатной. Э, дальше э, это Ну, будут... Это же социальный проект, поэтому... Ну, э, это меценатство, так скажем. Угу. Просто подарок городу. Х хотят магазины в этом участвовать, они как-то там ну, участвуют, не хотят, не участвуют. Понял вас. Дальше проект по Киеву расходится в каких ближайших районах? Вот точно вы уже знаете, будут установлены эти боксы вильные? Пока, пока не знаю. Пока никаких планов. Ну вот мы план минимум сделали, а дальше посмотрим. Угу. А план максимум у вас есть? Ну план максимум еще бы в других городах. Неплохо было бы. А, сейчас, Крупных, да, бюджет, а, предвыборная да. кампания. А, возможно, что кто-то из кандидатов, кто будет идти в парламент, заинтересуется. Никто пока ничего не предлагал. Давайте мы там сделаем и напишем там вот здесь вот там блок там того-то, того-то. Или там оппозиционное там вот того-то и того-то. Ничего пока Нет, не было. Нет, пока не было. Ну там у нас на нем табличка «Киев фэшн парк автор и меценат». То есть оно все указывается. Каждый, каждый бокс — это конкретные люди, конкретный меценат, который mm -hmm. подарил это городу. А, Людмила к нам сегодня не смогла из-за болезни как-то вот приехать. Да, а, ребенок вот, заболел. Да. А, ребенок ваш, вот что сейчас вы ему читаете на ночь? Какие книжки? Ну, там сказки, какую-то фантастику. Ничего такого. Как правило, просто сказки. А, Раз, с... Разные там. Сами, как вы ощущаете, вот поколение с ноутбуками, планшетами, электронными книжками, а -а -а. оно может вернуться в сторону вот, и повернуться а -а, в сторону книжки? Ну, книжка обычной. это же совсем другая эстетика, это разные вещи, я думаю, что да. Ну там в руках берешь, перелистываешь как-то так. Мне не очень прикольно читать. В электронном виде. Угу. У меня, например, глаза почему-то устают. А какая книжка вот есть у вас в домашней библиотеке, которую вы вот возвращаетесь, возвращаетесь, вот перечитываете, перечитываете? Нету такого. А вообще домашняя библиотека вот в современных домах, в ваших домах есть? У меня есть, да, но очень маленькая. Там, как правило, искусство, философия, всякие словари. И, и, ну, то есть, грубо говоря, как бы культурно-техническая литература. Ну и там художественная это чуть-чуть совсем. А, а приезжали ли какие-то вот люди, которые да говорили, вы знаете, вот в нашей стране тоже это существует. И вы знаете, вот был вот такой интересный случай в нашей там Великобритании, Польше или Прибалтике. Вот, а у вас такого не было? Ну пока пока нет таких случаев не было. Еще как бы к нам не сильно приезжают у меня друзья там французы угу. пока не хотят нас посещать а вы, <laughs> боятся вы говорите что эти боксы они вот постепенно все-таки вот дополняется да какой-то да ли, да литература. приходится все время дополнять то есть э, пока... за счет спонсорства опять же угу. э, то есть меценатства есть э, просто волонтеры которые приходят там раз в неделю и вот доставляют ну, да у нас в Киеве фэшн парке вот есть человек который за это ответственный угу. это собственно куратор Бедненький Таня Шац вот тогда следит за этим. А она на свое усмотрение вот доставляет туда книги? Ну да, да, скорее всего так. Никакой цензуры, ничего нету. Ну, только приличная литература. Сами бы вы, что порекомендовали бы почитать подрастающему поколению? Вот те книги, на которых вы воспитывались, их можно назвать. Ну, честно говоря, даже не знаю. Я вряд ли что-то могу посоветовать. Mm -hmm. Потому а... что сейчас все настолько бурно и непредсказуемо, поэтому. Философию я бы. Тенеджерам предложил бы поизучать немножко. Во все времена и народы будет полезно. А вы думаете, что если они возьмут из вильной библиотеки книжку по философии, то они туда ее вернут? Да, скорее всего, быстренько им надоест. А, да, а, был вопрос у меня еще по поводу... Сейчас вылетело вообще из головы. Этот проект э, дальше, э, получается, э, Таня Шацва, говорите, контролирует его вот, да, и да. курирует. Там есть какой-то процент, вспомнил, там есть какой-то процент, вот обязательно должно быть украиноязычных книг, а обязательно должно быть э, русскоязычных. Абсолютно книг. никто об этом не задумывался. Не, не, нет такого. С нами сегодня был Владимир Падун, он автор проекта, который называется «Вильна библиотека». Разработан он вместе с Киев фэшн парк. Выиграли они в конкурсе и придумали проект буковка «В», если увидите ее в своем районе, знайте, что это проект «Вильна библиотека». И можно ли туда добавлять свои книги? Например, я решил, что вот у меня там 10 книг, 15, я не знаю, там 20 книг в доме. Только приветствуются. Я захожу, открываю, все это в свободном доступе и доставляют туда... Там дверца на магнитике, абсолютно. И только приветствуется такая Все инициатива. понял. Спасибо большое. До телеглядачев на телеканале «Социальная Краина» мы обовязково повернемось.